теплые слова и спасибо вам за такую яркую реакцию на слова Анны. Alors, normalement, j'ai un PowerPoint. Вообще-то у меня есть слайдовая презентация. Normalement. Вообще-то она есть. Супер. Les amis, Друзья, moi je vais vous parler de ça. я хочу с вами поговорить вот об этом. Les nouvelles stars montantes de 2018. Новые восходящие звезды 2018 года. Quelles vont être les nouvelles stars montantes dans jeunesse, dans les régions Essegnées Кто en будет 2018? новыми восходящими звездами, да, на наших территориях России и СНГ в 2018 году? Ou qui en tous les cas Или кто, во всяком случае, va planter les graines, va mettre en place les fondations en 2018 pour devenir de кто manière посеет sûre. зерна, кто заложит фундамент, прочный фундамент, во всяком случае, в 2018 году для себя, чтобы быть уверенным, Pour être sûr que dans les 2-3 ans qui viennent, va devenir une star montante, une star confirmée de jeunesse. что через 2-3 года он станет звездой, или восходящей подтвержденной звездой Женес. Bon, ça c'est pour imager. Это чтобы проиллюстрировать. Regardez, Посмотрите, ici il y a autour de 900 тут около spécialistes et plus. 900 специалистов и выше. Qu'est-ce que c'est qui va faire Что сделает так, que parmi ces 900 что spécialistes, среди этих 900 специалистов en в 2018, 2018 году il y en a qui vont будут те, кто se distinguer, qui vont sortir du lot. которые выделятся из общей массы. De quoi ça dépend? Qu'est-ce qui От va чего faire это зависит? Что сделает так? pour qu'une partie de ces Часть spécialistes, этих специалистов cette année, в этом году vous allez passer de spécialistes à перешли от специалистов Saphir Elite. на элитного сапфира. Je ne parle pas de jade, je ne parle pas de perle, je ne parle pas de saphir. Не говорю о нефрите, жемчуге, я не говорю о сапфире. C'est super, c'est important, il faut passer ces étapes, Это важно. on les reconnaît, on les apprécie, ce Надо sont des beaux résultats. Через эти этапы мы их любим, мы их ценим, надо ценить и надо достигать этих результатов. Mais pour devenir une star, d'abord je pose la question parce que peut-être vous ne voulez pas devenir des stars de ce business. Но для того, чтобы стать звездой, а вы знаете, что я вначале задам вам вопрос. Может быть, вы и не хотите становиться звездами в этом бизнесе? Qui veut devenir une star de ce Кто business? хочет стать звездой в этом бизнесе? Ok, Окей, tout le monde. все. D'accord. Donc, Значит, jade, perle, нефрит, saphir, жемчуг, сапфир. c'est des belles étapes, Это красивые этапы. c'est des étapes importantes. Это важные этапы. Mais si vous voulez devenir une star, Если вы хотите стать звездой, si vous voulez créer des stars dans votre équipe, если вы хотите создавать звезд в вашей команде, c'est à partir de Saphir et ce qu'il y a après Saphir que ça se passe. все начинается именно начиная с сапфира. То, что дальше стоит за сапфиром. Quand vous arrivez au niveau de Когда Saphir, вы заходите до уровня ça veut сапфира, dire que vous êtes arrivé это значит, что вы à la qualif culminante de la première это вы достигли la première ligue des qualifications dans jeunesse. кульминации в первом разделе. Вы достигли верхушки в первой лиге в Женесе. C'est bien. Это хорошо. Et maintenant, vous êtes prêts à А rentrer теперь dans вы готовы la войти ligue des champions de jeunesse, c'est-à-dire à viser le Saphir Elite en passant par Saphir 25, Saphir 50. Вы готовы войти в Лигу чемпионов Женес, то есть начиная с элитного сапфира и проходя через сапфир 25, сапфир 50 и так далее. D'accord? Qu'est-ce qui fait, Что, les amis, друзья, qu'est-ce qui fait que l'année prochaine, au même что événement, dans un an, сделает так, что через год, в будущем году, на таком же самом событии, peut-être, может быть, c'est pas ce que je souhaite, hein, да, это не то, чего бы я хотел, mais peut-être que la moitié de la salle, vous serez plus dans jeunesse. половина людей в этом зале больше не будет в Женес. C'est pas ce que je souhaite. Hein. Это не то, чего я желаю. Moi, je souhaite que chacun soit encore là et qu'on Я желаю, чтобы каждый из вас здесь был еще здесь через год. on soit 2, 3 ou 10 fois plus, mais avec vous qui êtes encore là. Чтобы нас тут было в 2-3 раза больше, но чтобы и вы тоже здесь были по-прежнему. Mais qu'est-ce qui fait que dans un an, une partie d'entre vous
sera plus dans jeunesse. Что сделает так, что через год часть из вас уже не будет jeunesse? Ou qu'une partie d'entre vous dans un an sera Часть из вас spécialiste encore. так и останутся специалистами. Ou jeune. Или нефритами. Ou qu'une partie d'entre vous Или sera часть passée из вас перейдет saphirélite, на элитного сапфира, rubis, рубина, émeraude, изумруда, diamant. бриллианта. Quand je parle de star montante, on comprend bien ce que ça veut dire. C'est les leaders, c'était le thème d'Oleg aussi. Когда я говорю о восходящих звездах, вы понимаете, да, о чем я говорю. Я говорю о лидерах, это была тема у Олега также. Qu'est-ce qui fait bouger? Что заставляет Qu'est-ce двигаться? qui fait monter une compagnie, un réseau, un groupe, une équipe? Что заставляет расти, подниматься вверх? Компанию, сеть, группу? Les stars, Звезд, les locomotives, локомотив, les leaders, лидеры, les influents. влиятельные Ouais. люди. J'ai mis un mot, les stars, pour que ça Я soit поставил bien слово parlant «звезд», обобщил. bien brillant. Чтобы это было многоговорящим, чтобы это было чем-то емким, чтобы это было чем-то сияющим. Qu'est-ce qui fait que... Что делает так, что Regardez, les gens riches, богатые люди, les gens pauvres, les gens moyens, бедные люди или средние люди, ils ont tous 24 heures par jour. у всех у них 24 часа в сутки. Les riches, ils n'ont pas plus d'heures par jour. У богатых не больше количество часов, чем у всех. Les pauvres, ils n'ont pas moins d'heures. У бедных не меньше часов в сутках, чем у других. Un distributeur, Дистрибьютор, un exécutif, специалист, un diamant, бриллиант, 24 heures par jour. 24 часа в сутках. Un distributeur, il n'a pas moins d'heures par jour qu'un diamant. У дистрибьютора обычного не меньше часов, чем в день, да, каждый день, чем у бриллианта. Ça se passe où? Так на каком уровне это все складывается? Qu'est-ce qui fait que Что делает un так, spécialiste actuel, что сегодняшний специалист il va rester spécialiste? останется специалистом? Ou peut-être va passer jade? Или, может быть, перейдет на нефрита? Ou il va dégager du business? Или вообще уйдет из бизнеса? Ou il va devenir saphirélite? Или станет элитным сапфиром, Rubis, рубином, diamant. бриллиантом? Où c'est que ça se passe? В чем тут Tous дело? les leaders qui sont passés avant Все moi, лидеры, которые выступали здесь до меня, peu importe leur thème, ils ont Не tous важно, какая touché тема. à leur manière все они ce que по-своему je vais partager avec vous. затрагивали то, о чем я буду говорить с вами. C'est une bataille. Это борьба, это битва. Et le champ de bataille, vous savez И поле битвы, combien il mesure ce champ de bataille? вы знаете, какой размах у этого поля битвы? Величина. C'est le champ de bataille où ça se passe, Поле les victoires ou les défaites pour devenir une star. Поле битвы, на котором идет бой за то, чтобы победить или проиграть, за то, чтобы стать звездой. Le champ de bataille il fait 15 cm. Поле битвы, оно имеет величину 15 сантиметров. Là. Вот оно. Вот. Entre ces 15 cm ici. Вот тут вот, ваши 15 сантиметров. Il est clair qu'on doit apprendre, Это ясно. on doit développer des compétences de networker. Это ясно. Мы должны поднимать свою компетентность знания сетевика. On doit apprendre à utiliser les nouvelles technologies, Internet. Учиться использовать новейшие технологии, интернет. On doit jumeler ça et savoir avoir développé les bases. Навык, сетевик, значит. Соединять это с базовыми навыками сетевика. Список имен, приглашение, rendez-vous, амбассадор, подписать людей, что еще, отвечай на вопрос, отвечай на возражение. И так далее, и так далее. Я не знаю, если я аплодирую по отношению, что я говорю, или потому что я говорю по-русски. Я не знаю, Окей. Но, Mes amis, друзья, écoutez bien, послушайте внимательно. écoutez-moi gravement bien. Послушайте меня ужасно внимательно даже. Les compétences. Знания, Les compétences. навыки D'accord? Et les actions. и действия Ce n'est que la continuité, les Это conséquences всего logiques, логическое следствие automatiques и et автоматическое de ce qui se следствие passe того, что происходит entre nos deux oreilles. вот здесь, между двух наших ушей. Toutes Все
le manque de succès, c'est-à-dire Любой успех или любое отсутствие успеха c'est des batailles qui se passent, qui se gagnent, qui se perdent dans la tête. битвы, которые выигрываются или проигрываются в голове. Eric, il en a parlé aussi. Эрик Клер тоже говорил об этом только что. Ce qu'il a dit, on peut y mettre un nom dessus, les batailles dans la tête. То, о чем он тут говорил, можно было бы дать этому заголовок «Битвы в голове». D'accord. Quand vous voyez un leader, Когда вы видите лидера, un saphir élite, вот элитный сапфир, un rubis, рубин, un émeraude, un diamant, un изумруд, бриллиант, двойной бриллиант, Jason Caravani, Джейсон Караванис, Adam Gilmer, Адам Гильмер, Linden, Линдон, Oleg, Eric, Олег, Эрик, я, Randy Wendy, Рэнди Бенди, Vlad. Влад. Mais vous ne voyez pas les batailles qui se passent dans les têtes. Вы не видите тех боев, которые ведутся в голове. Ok, vous voyez des résultats, Вы видите vous результаты, voyez des gens qui agissent, des gens qui croient dans ce qu'ils font, des gens qui créent des résultats. которые действуют. Вы видите людей, которые верят в то, что они делают. Вы видите их результаты. Mais vous ne voyez pas les batailles qui se passent dans la tête. Тех боев, которые ведутся у них в голове. Vous croyez que Jason Caravani c'est le number one de jeunesse, c'est le number one de toute notre industrie, sans qu'il ait des batailles il ait eu des batailles dans sa tête et sans qu'il ait encore aujourd'hui des batailles dans sa tête. Вы думаете, что Джейсон Караванис, он стал номер один в компании Женес и номер один во всей индустрии сетевого маркетинга без боев в голове и без боев, которые были, и боев, которые идут сейчас? Ok, vous croyez moi j'ai pas des batailles dans la tête? Вы думаете, у меня нету такой борьбы внутренней? C'est normal. Это нормально. Donc, ok, ta vie, ton succès, ta Твоя croissance, жизнь, твой успех, твой рост. c'est des batailles que tu gagnes, que tu perds Это dans ta tête. битвы, которые ты или выигрываешь, или проигрываешь в своей голове. Comme disait Rick, Как говорил Эрик, où tu cherches toutes les raisons de pourquoi c'est difficile, pourquoi tu ne vas pas y arriver, pourquoi ça ne marche pas. или ты ищешь все возможные причины и поводы, почему это тяжело, почему это не получится у тебя, почему это не работает. Ou tu switches, Ты переключаешься, parce que tu es un chercheur. потому что ты искатель. Ok, c'est peut-être ton radar. Да? Ты настраиваешь свой радар. Qu'est-ce que tu cherches? Чего ты ищешь? Tu cherches les raisons de pourquoi tu ne vas pas y Ты arriver, ищешь причины, почему у тебя не получится? ou tu cherches toutes les raisons, Et les tu outils, cherches les les ingrédients, les raisons. comment, les pourquoi, tu vas y arriver. Tu peux y Все arriver. ингредиенты, все составляющие, все объяснения того, почему у тебя получится. Et c'est là où c'est là les batailles dans la tête. Вот тут происходит эта самая борьба, бой. Ah, j'ai pas d'argent, je vais pas à l'événement, j'arrive pas. У меня нет денег, Je vais pas à l'événement. я не поеду на событие. У меня не получается, у меня нет денег. Tu sais quoi, c'est pas une histoire d'argent, Знаешь je что? vais à l'événement, l'argent je le trouve. Тут дело не в деньгах. Я поеду на событие, деньги найду. Bras de fer. Да? Кто кого? C'est qui gagne ce bras de fer dans ta tête? Кто кого победит в этом бою в твоей голове? D'accord? L'imagination, les amis. Воображение, друзья. L'imagination Воображение et l'ambition. и амбициозность. Il y a Mohamed Ali et Мухаммед Али Einstein, tous les deux, Einstein. ils ont dit des choses sur des phrases, des Они messages говорили. sur l'imagination. определенные фразы давали послания насчет воображения. Et Einstein, il a dit l'imagination est plus importante que le savoir. Эйнштейн сказал, воображение, оно важнее знаний. Mohamed Ali, il a dit А Мухаммед Али сказал, l'homme, la femme, человек, qui n'a pas d'imagination, у которого нет воображения, il n'a pas d'aile. у него нет крыльев. L'imagination. Воображение. Qu'est-ce que tu imagines dans ta tête? Что ты себе представляешь в голове? Et je relie imagination Я et связываю воображение ambition. и амбициозность. Le business, il bouge avec les gens ambitieux. Он двигается с амбициозными людьми. Je ne sais plus ce qu'il y a comme ça, je vais voir s'il correspond à ce que je suis en train de Я же dire. не помню, какие у меня тут слайды были. Посмотрим, насколько это соответствует. Pas encore. А, Non. нет. Oh là là. Ой, Pourquoi il va pas où je veux? pas dans le bon sens. Mais non. Ah, c'est là peut-être. Quelqu'un peut me le remettre où j'en étais, m'aider? Так, кто-то может мне помочь поставить его на тот слайд, где я был? C'est possible? Возможно?
Vas-y, madame. Ok. Les amis, Друзья, voilà, on peut rester là. On est toujours. а можно оставить тут? Оставьте, не трогайте больше ничего. Je vais prendre cet exemple. Я возьму вот этот пример, друзья. Vous savez que tous les pays sous la direction russe et sous la direction ukrainienne, ça fait partie de la zone Europe sous la présidence de Kyle. D'accord? Вы знаете, что все страны, которые подчиняются российской дирекции, российскому офису, а также подчиняются украинской дирекции, украинскому офису, они все входят в понятие тех территорий европейских, Европы, которыми руководит Кайл. D'accord? Президентом которых является Кайл. Quand on est arrivé il y a un peu plus d'un an en arrière, le pays numéro 1 dans cette zone Europe, в этой зоне Европы страна номер один, которая делала самый большой товарооборот, c'était l'Italie. была Италия. C'est un an après, c'est encore l'Italie. Прошел год, и по-прежнему это Италия. J'adore l'Italie. Я обожаю Италию. Girardi te parlavi in francese, te parlavi in italiano, ok? On a un beau groupe en Italie, on a envie que ça explose l'Italie, pas de problème. У нас красивая группа есть в Италии. Мы хотим, чтобы у них был полный взлет в Италии. Нет проблем с этим. Но quand dans un marché, когда на рынке il y a des pays comme есть такие страны, la Russie, как Россия, l'Ukraine, le Kazakhstan, Украина, Казахстан. tous les pays essaient. Tous les pays qui sont sous la direction russe et ukrainienne. Я не буду перечислять, я имею в виду все страны, которые подчиняются дирекции России, дирекции Украины у нас. Comment l'Italie, que Италия, je respecte, que j'adore, которую уважаю, которую я люблю и так далее. peut être membre d'un. Но как Италия может быть номер один? Qu'est-ce qui se passe? Что делается? Un autre exemple, Другой пример. le Brésil. Бразилия. J'adore le Brésil aussi. Я обожаю Бразилию тоже. On sait tous que le Brésil, Мы все c'est знаем, что aujourd'hui Бразилия un des plus gros marchés сегодня en это один из самых jeunesse, крупных рынков Женес. en dynamique, en croissance, etc. Динамики роста и так далее, и так далее. Entre parenthèses, В là-bas, скобочках там les diamants brésiliens, ils expliquaient que toutes les Brillants, semaines, il y a des les centaines et des centaines de gens qui rentrent dans le programme GPS, ils sont dedans à fond avec ça. нам говорили, что там сейчас сотни и Diamants, сотни. Бриллианты бразильские говорили, что там сейчас сотни и сотни людей массово. Каждую неделю. Каждую неделю входят в программу GPS. Они там на всю катушку зацепились за эту программу. Au Brésil, il y a une cascade de rubis, Там у них целый водопад рубинов, émeraudes, изумрудов, diamants, бриллиантов, double diamant. двойных бриллиантов. Début janvier, j'étais au voyage Emerald Experience à Hawaï. Я летал на Гавайи, чтобы участвовать в путешествии для изумрудов. Fantastique. Это было Ok, фантастично. bon, c'est pas le thème, c'est pas le thème. Но сейчас не об этом, это не это наша Il y тема. avait toute une équipe de Там была Brésiliens. целая команда бразильцев. Diamant, double diamant, etc. Бриллианты, двойные бриллианты и так далее. Brésil. Бразилия. Brésil, il y a plein de régions, Бразилия, там полно регионов, которые ça fait un peu penser comme si on prend toutes les немножко напоминает, как бы это сказать, СНГ avec если мы возьмем différents все pays. СНГ и все другие страны там, Au Brésil, c'est des régions в Бразилии это такие регионы, et Izmit, zasłowa, это чуть-чуть бардак. Каждый регион со своими правилами, это особенно. Mais il y a un peu plus de 200 millions d'habitants au Brésil. но в Бразилии чуть больше 200 миллионов жителей. Le salaire moyen, Средняя зарплата по стране $300-400. 300-400 долларов в месяц. Ça veut dire qu'il y a des régions où c'est Это plus, des régions où c'est moins. Есть регионы у них где-то больше, а есть где меньше. D'accord? Да? SNG, СНГ, tous les pays sous la direction все страны, Russie et Ukraine, которые входят в дирекцию России, дирекцию Украины, c'est pratiquement 300 millions de gens. это практически 300 миллионов человек. C'est pas moins qu'au Brésil. Не меньше, чем в Бразилии. Le salaire moyen, Средняя зарплата ça tourne autour de la même chose. приблизительно то же самое. Pourquoi il y a Почему? un diamant russe? Есть один российский бриллиант.
Pourquoi il y a deux diamants, Почему есть вот два бриллианта, moitié français, moitié russe, moitié géorgien, moitié kazakh, moitié ukrainien, moitié... которые наполовину, эти бриллианты два, наполовину французы, наполовину русские, наполовину украинцы, наполовину казахи, наполовину русские и так далее. Pourquoi? Почему? C'est quoi le problème sur les pays SNG? C'est quoi le truc? Ça se passe où? В чем проблема тут со странами СНГ? В чем тут дело? Что происходит? Ça veut dire que là-bas, pour le moment, Это значит, что вот там, на пока что, il y a plus de gens больше людей avec de l'imagination grande et de l'ambition. с большим воображением и с большими амбициями. Écoutez-moi bien, Послушайте меня внимательно. c'est pas péjoratif, hein? Я говорю это не с пренебрежением, C'est pour réveiller des choses. а чтобы пробудить что-то. L'ambition. Амбициозность. Qu'est-ce qui nous empêche? Qu'est-ce qui nous empêche d'avoir plus de gens ambitieux dans toutes nos régions, tous nos pays des SNG? Иметь больше амбициозных людей во всех наших регионах, во всех наших странах, повсюду в СНГ. Oh, mais tu sais, nous on est habitués à pas gagner beaucoup d'argent, c'est difficile pour nous d'être ambitieux, d'imaginer ces grandes choses, on n'a jamais vécu ça, blablabla. Ты знаешь, мы же такие, мы же никогда этого не испытали, мы никогда не зарабатывали много денег, нам тяжело себе это все представить, нам тяжело иметь высокие амбиции, тра-ля-ля, тополя. Ah, et tu penses que les Brésiliens, c'est différent? А ты что думаешь, у бразильцев там, у них по-другому? Au Brésil, у них есть проблème. Знаешь какой? Тепло, жарко, солнце. И когда есть тепло, жарко, солнце, нет желания работать. Но все равно они работают. Ok? Les amis, Друзья, je sais pas, я est-ce не que знаю, Oleg, Олег, où est-ce qu'il a trouvé где он нашел cette envie, cette это желание, imagination, cette ambition? воображение и эту амбициозность? Jason Caravannis, vous connaissez son histoire? Джейсон Караванис, вы знаете его историю? D'où il vient? Откуда он вышел? Randy Ray, vous connaissez son histoire? Рэнди Вейк, вы знаете? Randy Ray. Рэнди Рэй, вы знаете его историю? Vous savez d'où il vient? Вы знаете, откуда он вышел? L'histoire d'Eric, vous la connaissez? История Эрика. Вы знаете? Mon histoire. Мою историю. Moi, avant de faire le network, j'ai gagné $500 par mois. Я до того, как пришел в сетевой маркетинг, на своей работе зарабатывал $500. Ok. Окей. Donc ça se passe où? Так где оно? На каком уровне оно происходит? La pire chose qui peut arriver pour une équipe, pour un groupe, pour un réseau, pour une compagnie, Самое худшее, что только может произойти с какой-то группой, с какой-то сетью, с какой-то компанией, c'est le manque d'ambition. это нехватка амбиций. C'est pour ça, les amis, je vous parle. Вот почему, друзья, я говорю с вами. C'est qui les prochaines stars? Кто будущие восходящие звезды? On a besoin de stars. Нам нужны звезды. On n'a pas envie d'être les seuls diamants Мы не хотим быть à faire les beaux sur le podium en événement. единственными бриллиантами, которые стоят, красуются на событии, на сцене. Des gens ambitieux. Амбициозные люди. Qu'est-ce qui nous empêche d'être ambitieux? Что вам мешает быть амбициозным? Qu'est-ce qui nous empêche Что вам d'imaginer? мешает представлять? Comme disait Eric tout à l'heure. Как говорил Эрик только что. Moi, je me rappelle quand j'étais encore Я помню, как distributeur, я j'avais еще простым дистрибьютором. pendant 1 an, j'ai eu 0 chèque. Год целый у меня был 0 чек. Нулевой. Mon sponsor, 3 mois après, il a dégagé. Мой спонсор через 3 месяца после того, как я пришел, он ушел из бизнеса. J'étais dans les événements seul. Я ездил на события один. Je gagnais au mieux $500 par mois. Я в лучшем случае зарабатывал $500 в месяц. Et je rêvais. И я мечтал Style de vie, о стиле жизни, voyage, о путешествии, vêtements, об одежде, montres, о часах, voitures, о машинах, maisons, о домах. chèques, commissions. Чек комиссионный. Vous savez que Вы знаете что? 20 ans en arrière, 20 лет назад toute l'industrie du network вся marketing индустрия сетевого маркетинга hallucinait par rapport à un top leader обалдевала, глядя на одного топ-лидера d'Amway из Amway. qui s'appelle toujours Его звали, ну и по-прежнему зовут, Dexter Yeager. Декстер Йегер.
plus de 20 ans en arrière, c'était le Больше 20 лет seul назад leader он был единственный лидер. qui prenait autour de Который 1 зарабатывал million de dollars par mois. Около $1 миллиона в месяц. Et on était tous, pas И que мы moi, все, не только я, все в индустрии сетевой. Вау, обалденно. Один такой есть. 20 ans en arrière, l'industrie, elle était, moi je m'en rappelle, on parlait en 20 лет назад Я помню, потому что вы говорили об этом на рандеву. industrie à 100 milliards de dollars annuels. Эта индустрия была на 100 миллиардов в год. Миллиардов долларов. Actuellement, elle est На à данный момент plus de 200 milliards. это более 250 En 20 ans, ça a doublé. За 20 лет удвоилось. Aujourd'hui, officiellement, Сегодня, pas officiellement, официально или неофициально, il y a des dizaines de top есть leaders десятки топ-лидеров, qui gagnent autour de 1 million которые de dollars par mois. зарабатывают около $1 миллиона в месяц. En dessous, Чуть ниже, un peu au-dessus. чуть выше. D'accord? On ne sait pas combien. Не знаем, сколько их. 10, 20, 30, 10, 40. 20, 30, 40 человек. Et le number one de tous ceux qui И gagnent номер ça, один из всех этих людей, которые столько зарабатывают, il est dans notre compagnie. он в нашей компании. Et normalement, c'est le plan de tout le monde ici. И вообще-то он является аплайером для всех здесь сидящих, я так думаю. C'est Jason Caravanis. Это Джейсон Караманис. D'accord? Exemple vivant, il est là. Живой пример. Он здесь. Ça veut dire quoi? Это означает, что Dans les 5 à 10 ans qui viennent, on va dire, через 10, скажем, 10 ближайших лет ça va se multiplier par 2, par 3, par 10. увеличится в 2 раза, в 3 раза, в 10 раз. Le nombre de top leaders qui Количество vont gagner топ-лидеров, autour d'1 million de dollars par mois. которые будут зарабатывать около $1 миллиона в месяц. Et la compagnie dans laquelle il y en aura le plus. В которой этих людей будет больше Vous всего. savez laquelle c'est cette compagnie? Вы знаете, что это будет за компания? C'est notre compagnie. Наша компания. Et ça peut être vous. И это можете быть вы. Pourquoi vous n'y pensez pas à ça? Почему вы не думаете? Pourquoi vous n'y croyez pas à ça? Почему вы не верите в это? Ambition. Амбиции. Qu'est-ce qui t'empêche de penser, de croire et de travailler pour s'affirmer, pour émeraude? Верить, работать над тем, чтобы стать видным сапфиром, рубином, изумрудом, бриллиантом. J'ai mis des photos de plusieurs Я champions. поставил фото нескольких чемпионов. Un ballon de basketball Баскетбольный мяч dans mes mains, в руках, mes mains. моих руках, Il vaut, je sais pas, 20 стоит ou 30 euros. 20 евро, 30 евро. Моя рука. В моих руках. Dans les mains de А в руках Michael Jordan, у Майкла Джордана il vaut этот мяч стоит 20, 30 millions de dollars. 30 миллионов долларов или евро. D'accord? Ясно? Autre exemple. Другой пример. Un ballon de football Футбольный мяч dans mes pieds, в моих ногах il vaut, je sais pas combien ça vaut. стоит, не знаю, Pareil, 20, 50 что-то в этом роде. dollars, je sais pas. $20, я не знаю, 50. Dans les pieds de Ronaldo, А вот в ногах у Рональда c'est de l'or. это золото. Чистое золото. C'est 90 millions de gains, de dollars de gains par an. 90 миллионов долларов заработка в год. Une raquette de tennis dans mes mains Теннисная ракетка в моих руках est почти бесполезна. Dans les mains de Sharapova, а в руках у Шараповой c'est des victoires это победа dans des grands tournois. на крупных турнирах. C'est des millions et des millions Это de dollars. миллионы и миллионы долларов и евро. Jeunesse, Жанес, dans tes mains, в твоих руках, dans mes mains. в моих руках. Combien ça vaut? Чего она стоит? Ça veut dire que Это значит, les choses prennent de la valeur какие-то вещи принимают свою ценность, получают стоимость tout dépend dans quelles mains elles в sont. зависимости от того, в каких руках они находятся. Dans les bonnes mains. В правильных руках. Mais ce qu'il faut comprendre ici,
То, что тут нужно понять, c'est que chacun de vous это то, что каждый из вас peut faire ce qu'il faut pour que ces mains может deviennent сделать les bonnes mains dans laquelle je то, laisse. что надо, чтобы Jeunesse в ваших руках была в правильных руках. D'un business que vous avez démarré avec quelques centaines de business, dollars ou un millier de dollars, Которые вы начинали за пару сотен евро или за 1000 евро. d'accord? Vous développez Oui. vos mains pour que ça devienne les bonnes mains, pour le Развивайте transformer au fil des ваши années en un business à millions de dollars. Чтобы с течением лет они смогли превратить этот бизнес в бизнес на миллионы долларов. Et il n'y a personne qui peut vous empêcher de faire que vos mains deviennent ces mains-là. Personne. Никто не может помешать вам сделать так, чтобы ваши руки превратились в такие руки. Никто. Ouais, mais j'y arrive pas. Да, но у меня не получается. C'est difficile. Это тяжело. Ok, bon, c'est pas grave. Je vais pas. Regardez-moi. Regardez pas le slide. Ладно, не смотрите на слайды, смотрите на меня. J'ai essayé, mais Я пробовал, c'est pas pour moi. но это не для меня. Les gens n'aiment pas. Люди меня не любят. J'aime pas les gens. А я не люблю людей. Je me suis fait mal, je sais bien que du nez. У меня шишка, я набил шишку. Je me suis cassé. У меня синяк. Я ноготь сломалась. Je me suis écorché le genou. О, я себе коленку подвернул ногу. Mais c'est pas parce qu'il y a un peu de sang qui coule Но это не потому, что у тебя чуть-чуть кровь пошла. que tu vas pas avoir la couronne, que tu vas pas Ты не получишь свою корону. que tu vas pas devenir le top leader, que tu vas pas devenir un diamant, que tu vas pas devenir riche. Топ-лидером. Не поэтому ты не станешь бриллиантом, не поэтому ты не станешь богатым. Quand je vois des gens qui ont 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans ou 60 ans, par Когда я exemple, вижу людей, которым там 20 лет, 30, 40, 50 или 60 лет, к примеру, j'ai essayé, я пробовал этот бизнес. j'ai essayé network, Я пытался, я пробовал что-то делать с j'ai сетью. essayé jeunesse. Я попробовал Jeunesse. Les amis, Друзья мои, vous savez, вы знаете, il y a un mythe есть такой миф. qui dit fais seulement Там говорят так. Занимайся только тем, что ты любишь. только что тебе нравится. Что тебе нравится, не сделай. Потому что если ты сделаешь, что тебе нравится, что ты любишь, ты будешь богат. Внутри есть какой-то правда. Но на самом деле это не правда. Parce que si tu fais Потому что если des ты choses будешь делать только те вещи, que tu as envie de faire, которые тебе хочется делать, que tu aimes faire, которые тебе нравится делать, eh ben, tu ne deviendras pas un grand succès. ты не станешь очень успешным. Tu resteras petit ou moyen. Ты останешься маленьким или средненьким. Tous les gens qui sont à haut niveau dans n'importe quel domaine, Которые поднялись на высочайший уровень в любой области. ils font des choses qu'ils aiment Они делают те вещи, которые им нравятся. et ils font les choses И они делают qu'ils aiment peut-être pas faire. те Mais вещи, c'est которые, pas может, не любят делать. qu'est-ce que t'aimes ou qu'est-ce que t'aimes pas, c'est les choses qui marchent et les choses indispensables à faire pour que tu arrives à tes rêves. Тут дело даже не в том, нравится или не нравится, а просто есть вещи, которые абсолютно необходимо делать, да, которые срабатывают и которые необходимо делать для того, чтобы достичь успеха. Si on laisse faire, si on m'avait fait faire que ce que j'aimais moi, mais je serais jamais devenu un top leader de n'importe quoi. Если бы мне позволяли вообще делать только то, что мне нравится, то, что я хочу, я никогда бы не стал топ-лидером в сетевом маркетинге. Il y a combien de champions de stars, de sport qui gagnent des millions, ils n'aiment pas courir, ça fait partie de leur entraînement, ils aiment faire autre chose. Courir, ils n'aiment pas, mais ils vont courir parce que c'est indispensable. Сколько есть чемпионов спорта, да, которые в своем виде спорта чемпионы, но в процессе тренировок им надо бегать. Они не любят бегать, они ненавидят бегать, но они ходят и бегают, потому что это часть процесса тренировок в их спорте. D'accord? Les amis, Друзья мои, la chose la pire самое qui худшее, est liée avec le manque d'ambition, что связано с нехваткой амбиций, c'est это satisfait. быть удовлетворенным. Satisfait. Удовлетворенным. Ne vous vexez pas. Не оскорбляйтесь, не обижайтесь.
Mais Non. être satisfait de ce que tu as, c'est pour les gens. Быть C'est удовлетворенным. pour les gens médiocres. Быть удовлетворенным тем, что имеешь, это доля посредственных людей. C'est l'histoire que tu te racontes dans la tête pour pas. Это те сказки, которые ты себе рассказываешь в голове сам себе, чтобы не бороться со своими страхами. Pour pas relever les challenges et réaliser qu'il y a entre toi et tes rêves. Не принимать вызов, чтобы не делать то, что не преодолевать то, что стоит между тобой и твоей мечтой. Les amis, Друзья, il n'y a pas longtemps, j'ai lu une phrase qui a résumé beaucoup de choses pour moi et je vous la transmets. я прочел эту фразу, которая прекрасное резюме дает тому, вот что я считаю. И я вам сейчас это скажу. La difficulté, Трудности, les challenges, вызов, les épreuves, испытания, douleur, боль, peur, страдания, страх. c'est le moyen qu'a Это trouvé способ, который нашел Dieu ou l'univers, selon vos croyances, или Вселенная, скажем так, все зависит от ваших верований, pour чтобы protéger la grandeur des imposteurs. чтобы защитить великое от самозванцев. Si tu veux cette grandeur-là, il y Если a хочешь это нечто великое, un prix à payer. нужно заплатить за это цену. Il y a un prix à payer. Нужно заплатить за это цену. J'apprécie ce que j'ai, Я ценю то, что у меня есть, mais je m'en satisfais pas. но я не удовлетворяюсь. Tout à l'heure, Oleg, il a dit avec une certaine appellation, Олег Lanichek. Ланчев, Il a dit ce que je vais dire avec une certaine. он говорил то, что я сейчас говорю, давая этому определенные названия. Moi, j'appelle ça Называю это obsession. одержимость. Obsession. Одержимость. Tous les gens qui sont Все au plus haut люди, niveau dans tous les которые на domaines, самом высочайшем уровне стоят во всех областях, d'accord, ils sont obsédés они одержимы par ce qu'ils font, тем, что они делают, par leurs rêves, своей мечтой, par leurs ambitions. своими амбициями. Peut-être qu'il y en a parmi vous qui pensent que Может, obsédé, есть такие среди c'est un вас, problème, c'est une maladie. которые считают, что быть одержимым – это вообще проблема, это как болезнь. Non, Нет, c'est une force. это сила. Ou tu es obsédé, Или ты одержим, ou tu restes moyen. или ты останешься среднячком. D'accord? J'ai pas le temps de développer les autres choses. Нет у меня времени давать другие темы. Donc je vais aller sur la fin. Ça, c'est les Я буду exemples подходить к de концу. gens qui sont obsédés. Я дам вам пример двух людей, которые одержимы. D'accord? Et qu'est-ce qu'ils ont créé? И что они сделали? Nelson Mandela a 25 ans en prison. Нельсон Мандела, 25 лет в тюрьме. Il est sorti devenu président du pays. Он вышел и стал президентом страны. Il n'a pas abandonné. Он не бросил, не отступил. Obsession. Одержимость. Randy Wendy. Рэнди Венди. Obsession de faire une compagnie à milliards. Одержимость создать компанию на миллиард. Jason. Джейсон. Imperial Diamant, le seul. Имперский даймонд, бриллиант, единственный. Et toi? А ты? C'est qui va. Obsession diamant. Одержимость, бриллиант. Les amis, je finis sur ça, j'ai dépassé mon temps déjà. Друзья мои, я закончу вот на чем, так как я уже перегнул свое время. Est-ce que vous voulez me faire croire Вы хотите заставить меня поверить, que dans tout ce territoire, что на всей вот этой территории, toutes ces villes et régions, вот все эти города, все эти регионы, en 2018, в 2018 году il ne va pas y avoir une pluie de nouveaux saphirs élites. там не появятся новые элитные сапфиры, Une pluie. не появится целой лавины элитных сапфиров, Des rubis, рубинов, des émeraudes, изумрудов, des diamants. бриллиантов. Regardez ça. Посмотрите на это. Mettez-vous ça dans la tête. Да? Запишите это в своей голове, запомните. C'est la plus grosse mine de diamants du monde. Это перед вами самое большое месторождение алмазов. On a besoin de бриллиантов, stars ambitieux qui sont prêts à амбициозные qui sont prêts à звезды, faire des grandes choses. которые готовы совершать великие дела. Vous savez, Вы знаете, il y a un peu plus de 20 ans en arrière, чуть более 20 лет назад j'étais dans le network, я был в сетевом, j'avais des résultats у меня были результаты entre petits et moyens, такие между маленькими и средними,
Et mon sponsor à ce moment-là, А мой спонсор в тот момент, c'était le top leader. в тот момент это был топ-лидер. Et la manière dont il travaillait, И то, как он работал, son style de vie, его стиль жизни, son leadership, его лидерство, сила его лидерства, son rythme, etc. его ритм и так далее. J'étais très admiratif. Я смотрел на это все, я очень восхищен был. On peut dire que j'ai appris mon métier avec lui. Можно сказать, я выучился своей профессии с ним. Et un jour, И однажды, je m'en rappelle comme я si c'était hier. помню, так, как если бы это было вчера, друзья. On était chez lui dans son salon. Мы сидели у него дома, в его Il гостиной. venait de finir un Он rendez-vous. только что закончил встречу с людьми. Des gens qui avaient été invités chez lui. Люди были приглашены к нему, да, на бизнес. Et puis il était au téléphone. И он был на телефоне. Et il parlait avec И une говорил compagnie. с лидером другой компании. Вау, там вообще ломал. Vaina. Война шла. Et vous savez quoi? И вы знаете что? J'ai eu un flash. У меня была вспышка в голове. Je vous promets. Я вам C'est pas un гарантирую. truc que je raconte pour faire Это une не belle что-то histoire et passer un message. такое красивая история, чтобы дать красивое послание и так далее. Я ничего не выдумываю. J'ai eu un У flash. меня была вспышка, озарение. J'ai eu un déclic. У меня был щелчок. Je me suis dit, Я себе сказал, waouh, mais вау, il y a rien qui va l'arrêter. но ведь ничто его не остановит. Mais c'est pas ça l'important. Но не это самое главное. C'est que je me suis dit, Я себе сказал, mais, но, excusez-moi un mot, извините меня за выражение, belle. Et moi, а я, tu sais quoi? знаешь что? Je me parlais à moi-même aussi. Я говорил сам с собой, сидел и говорил сам с собой, знаешь что? Moi aussi. Я тоже, Il n'y a rien. и меня тоже, ничто, Et ni personne и никто qui va m'empêcher de devenir une не star, помешает d'avoir du succès et de changer ma стать vie dans звездой, cette industrie de network добиться marketing. успеха и изменить мою жизнь в этой индустрии Et сетевого je vous маркетинга. promets, ça va vite dans la tête. Ça va vite, hein? В голове это быстро проскальзывает. Я себе сказала, Peu importe неважно avec qui, с кем, peu importe, неважно где, je vais le faire. я это сделаю. Et vous savez quoi? Ça a tout changé. И вы знаете, это изменило все. Les résultats, ils ne sont pas venus Результаты, они не пришли dans les mois qui ont suivi. Hein. сразу, да, в ближайшие пару месяцев. J'ai vraiment explosé У меня действительно был взлет в бизнесе, 2 ou 3 ans après ça. через 2-3 года после этого. Mais ça, Но это c'est ce qui a allumé la mèche. это было то, что зажгло мой фитиль. Vous attendez quoi? Чего вы ждете? Pour vous provoquer le même déclic et les mêmes décisions. Чтобы у вас здесь в Женес были то же самое озарение, те же самые вспышки. On veut des Мы nouvelles stars хотим новых звезд d'SNG dans Jeunesse en в 2018. СНГ в Женес в 2018 году. Спасибо.